Привет, это Таруда, ответственный интернет-магазин. Сегодня нам попался каминокомплект, который состоит из портала Dublin Lux и электроочага Eriden 24. Электроочаг позволяет регулировать мощность обогрева, менять яркость пламени, и звуковая имитация горения дров, если надоело, можно выключить с помощью пульта дистанционного управления. Что же касается портала, выполнен он в темно-ореховом цвете, шпанированный МДФ, дикий камень. Сочетание цветов, лаконичный дизайн позволит вписать в интерьер практически любой квартиры или загородного дома. Габаритные размеры: 97,5 высота, 103,5 ширина и основание 39 сантиметров, верхняя часть 37 сантиметров. Этот электрический очаг подойдет к любому из этих вариантов порталов.